Сейчас задние колодки разберем. Заколебали. Скоро 5000 наезжу. Скрипят и скрипят. Водой смажешь, нормально вроде. Сейчас разберу, как эти суппорта разберу. Колодки на наждаке, если что, боковые сделаю. Потом медной смазкой смажем. Ну и посмотрим результат. Я что туда раньше не лез? Там, может, целки стояли? Ну, дилер там или официал, я не знаю, кто может на заводе. Красочкой все болты порисовали, чтобы никто никуда не лез. Да и хер с ним, меня уже просто нервы это. Все вытрепали колодки. Хер с ним, пускай тормозная система с гарантией слетает. Насрать. Ездить бы спокойно, только без этого. Без скрипа. А то едешь, блин, как на старой развалине. Раздражает до ужаса. Так, упоры я там сзади поставил. Ну как тебе мой домкратик новый? Нормально. Ладно, сейчас мы колеса снимем. Все покажу, смотрим. О-хо-хо! Затянуто. Ё-моё, как я сейчас раскручу, вроде же шуруповертом этим же раскручу. Пошла зараза. Что, затянулись сильно? Да что ты? О, еле раскрутил. Эта сторона у меня всех больше скрипит. Та почти не скрипит, но тоже скрипит. Так, колодки сейчас покажу состояние. Состояние колодок. А? На спидометре. Сколько у нас вообще на спидометре? Пойдем посмотрим. Сам не знаю. На спидометре в данный момент 4700. Как видим. Ровненько. За 4700 колодки как новые. Ни хера им не сделалось. Так, что у нас показывать не вижу. Снимай на GoPro. Видим. Но скрипит. Сволочь. Ого-го. Ладно, сейчас сниму. Все это смажу. Все эти направляющие подточу на наждаке. Соберем обратно. Вон, видите, про целки я говорил. Краской накрашил. Все. И чем мне суппорт этот не нравится, лучше бы не... Так тут, видите, сбоку. Ну, сбоку можно здесь что-нибудь было придумать. Вся грязь здесь, когда летишь, вот здесь она остается. И постепенно туда проваливаться. Неудобно. Или эту дыру надо было закрывать им, чтобы грязь туда не падала. Не знаю, для чего они эту дырку сделали. Технологическое отверстие. Все, раскручиваю я сейчас. Посмотрим. Смотрите. Из редуктора масла как выкидывал, так и выкидывает, сволочь. На большой скорости. Так, дальше что неудобно. Головку сюда уже хер подсунете. Вот эта штука мешает. Придется ключом. Ключом не есть хорошо. Грани можно сорвать, придется таким накидным. Здесь можно подлезть. Видите, колодка все равно будет сюда открываться, здесь шланг. Вот, так что там надо откручивать болт, полностью доставать здесь. Ладно. Пойду я сейчас искать накидной ключик. Откручиваем. Опа. Здесь свободненько что-то. Здесь не подлезть. Пойду ключ найду. А где с этой стороны? Вот такой ключ только здесь пойдет. Не люблю эти ключи. Что-то я в ту ли сторону. Не в ту, наверное. Так. Здесь, вы не видите, с упорами удобно сделано. Все. Здесь, походу, на фиксаторе сидит, что-то туго идет. Да, придется этот болт выкручивать, а сюда из-за шланга откидывать. И снимать все. Ну, это ладно. Так, у меня другой есть ключ. С трещоткой у меня вот такие ключи есть, удобно. Целый комплект. Минус трещотки, что сильно тянуть нельзя. Убьете там. Один ключ я убил, пришлось заново покупать. А вот именно сорвали резьбу. Ну, болт пошел, и можно уже этим крутить или раскручивать. Очень удобно. Достанется? Достанется. Да, немножко фиксатора было, но
Где-то у меня Юлька, нога брось туда в стакан. Будем сейчас колодку эту. Ухо, давай смотреть, как она делается. Блин, а ее придется всю, наверное, снимать. Она здесь не откидывает. Так, погоди-ка, сообразить не могу. Итак, снимаем суппортал. Ага, смотри-ка. Значит, сзади я видел. Да что ты, зараза, как туго. Что-то не идет нифига. А что не идет? А не идет, знаешь почему? А сам не знаю почему. Во. Так, и дальше. Что-то понятия не могу, что он у меня не идет. Из-за шланга, что ли? Нет, наверное, придется мне, знаешь, что, полностью его снимать. Здесь пыльник стоит, ребята. Я говорю, где-то я видел этот пыльник. Хотя сюда не лазил, наверное, отсюда я просто колесо снимал, видел, что стоит пыльник, да? Снимать надо. Покажи. Так, давай. Смотри. Пыльник стоит, здесь все по уму. Сейчас я его сниму колодочки. Подержи. Сейчас посмотрим, как колодки снимаются. Легко или нелегко. В принципе, колодки снимаются легко. Че скрипите вы, заразы? Понять не могу. Сейчас я что? Здесь все почищу. Здесь смысла я не вижу. Ну ладно, здесь тоже, наверное, на наждаке сейчас дерну немножко. Вообще легко ставится. Что скрипят, понятия не имею. Так, кто-то говорил, смажь эти. Я их разбирал, там смазка лежит немного, но у меня для суппортов смазки нету, а просто литол забивать неохота. Мне я потом в следующий раз буду обслуживать и забью. Че ему надо? Колодки видим в отличном состоянии. Сейчас здесь прочищу эту канавку. Как новая, за 5000. Почему скрипят, понятия не имею. Ладно, сейчас помажем, поставим. Да, и видим, что здесь пыльник стоит. Все по уму. Че, не наперед пыльник идиоты не поставили? Наверное, от какой-то машинки взят он. И фиг знает. Китаёзы. В общем, предпосылов к скрипу я тут вообще не вижу. Я понятия не могу, что. Все ходит легенько, все четенько, ничего не стерто. Ладно, сейчас направляйки смажу медной. Что она какая? Смазка медная, высокотемпературной смажу направляющий. И все, я больше не знаю, что тут делать. Здесь видим, все четенько ходит. Ну, вопросов нет вообще к тормозам. Все четко, но скрип. Видим, диск не затертый, даже выработки нету. За 5000 все четенько. Странно. Сей вопрос не дает мне покоя. Что может скрипеть? Почему скрипят колодки? Юлька говорит, не колодки может скрипят. Ага, водичкой-то брызнешь. Все, скрип перестает. Только на диск вода попадает, все, скрип пропадает. Кто-то мне говорил, что это материал колодок такой, он и скрипеть у тебя будет. У Зураба у нас у него Honda CR-V машина. Он говорит, вот так же 11 000 скрипело, пока колодки не поменял. Ничего, говорит, сделать не мог. Сейчас посмотрим. Все, я эти канавки прочистил все. Сейчас брызну, все соберем. Больше не знаю, что тут делать. Колодище новое, еще проходит, мне кажется, 5,5, может 10 000. Сейчас что делаем? Одну сторону эту я собираю, в ту не буду лезть. Все нормально. У меня в основном-то это скрипело. Ну, та поскрипывала, но не так часто. Вот это вообще мозг выносило. И посмотрим, даст ли результат. Направляечки брызнем. Я еще сами колодки потом брызну. На диске немного упадет, ничего страшного. Так, еще здесь мы даже эти буду медной штучкой смажу сейчас все. Так, пусть засохнет. И готово. Вставляем. Обратненько. Вообще как по маслу все заходит. Не знаю, что тут скрипит. Где у меня вторая колодка? Вон она. Чутенько вообще.
Вы куда снимаете, сударыня? Я отсюда вижу. Брызгаешь. Так у тебя с краю вот здесь почему-то картинка, а не с середины. Так. Вот и все. Красотень. Медной смазочкой замажем. Сейчас посмотрим результат. Садится как к себе домой. Че, поршень будем утоплять? Или так поставим? Так что, чтобы снять суппорт, надо оба болта откручивать. Интересно. Но вот они с этими стопорами хорошо придумали, конечно. Спору нет. Все, что, собираем. Следует 5 секунд обслуживания. У дилера данная операция 3700 стоит. Поменять колодки. Вместе с колодками? Да, по-моему, с колодками. Что, ну, можешь свои принести, договориться. Подешевле сделают. Если у тебя свои-то колодки есть, так смысл к дилеру ехать тогда? Хотя, в принципе, я когда первый раз квадроцикл купил, у меня аж машины не было еще. Я вообще не представлял, как эти колодки менять. Полез в интернет смотреть, а ларчик-то просто открывался. Ну да, понятно, кто вообще ни разу там далек от техники, для того дилер только помощь. Самому нихер тут делать, если принцип тормозов не понимаете, как он устроен. Так, дай-ка накидным лучше затяну. Где он у меня? Накидной ключ я всегда теряю. Вот он. На 14. Без фиксатора тут. На 500-ке, правда, здесь стоят стопорные гайки. Что-то сомневаюсь, что они раскрутятся. Если раскрутятся, все равно пойдет скрип и вибрация. Вот на 500-ке, в тот раз я вспомнил, у меня... Блин, опять забыл. Что это у меня? У меня не суппорт тогда раскрутился. У меня подшипник разбило. Вот. Я езжу, да что ты. Вроде все нормально, но скрипит. До того доездил, подшипник развалился, блин. Ладно, хоть обойма осталась на месте. И у меня все переклинило. Пришлось в дороге ремонтироваться. Все. Ставлю на место и сейчас прокатимся. В результате доложу. Все готово. Домкратик, Юлечка, покажи мой новый. Чук и все. Так и должно быть. Минерлен Руа купил по случаю, куда вот это бы засунуть. Надо, знаешь, еще придумать здесь крепеж для этой херни, чтобы ложить. Ручку придумали, это не придумали. Все, второй пока не буду. Сейчас мы здесь покатаемся, посмотрим, что да как. Вот эти суппорта по уму сделаны. Даже на паркинг, на тросики резиночки поставлены, все четенько. Додумано. В плане не додумано, потому что сверху они их поставили. И это отверстие надо было все-таки закрыть от грязи. Грязи туда летит. Ого. Все, убираем, сейчас проверим. Все расскажу, прокачусь. Все, покатались. Все, не скрипит, нормально. Не знаю, надолго, ненадолго. Но вроде нормально. Здорово, Андрюха. Чуть-чуть вот здесь еще. Ну, немножко, это... Ой, наоборот. Вот здесь не скрипит, вот здесь чуть-чуть. Это на повороте. Посмотрим, поскольку походит. Так, все, моментально скрип убрался. Все, поезжу, посмотрю. Здорово, Толя. Ладно, не дела, вот так мы устранили скрип. Надо давно было перебрать. Я только из этих целых и боялся, из-за краски. Так бы давно убрал, перебрал бы. Все, идем мы чайку попьем. Здорово.